Ребята, всем привет! Я вам хотела сказать новость, то что с 1 декабря по 31 мои видео будут выходить каждый день. Потому что у нас будет распаковка ответ-календаря. Да, без вас я ни одного сюрпризика не открою. Вот тут вот я буду вешать так вот ответ-календари. Вот я вешаю ответ-календари. Вот сейчас мы его вместе с вами повешаем. Так вот так вот. Так, ну и куда мы это повесим? Думаю, что, вот так вот. О, пожалуйста. Всем пока-пока.